Вот такой вот автомобильчик заехал к нам с проблемой переднего левого колеса. Вот, сняли колесико, и вот такой вот косячок. Вот хорошо видать, пружина вылетела с посадочного места. Скорее всего, из-за того, что просто-напросто вот в этом месте, вот, видать, пружину сломала. Вот такой вот косячок у нас вылез на машинке. То, что пружину сломала, сожрало еще вот так вот колесико. Ну, довольно-таки, блин, нарядно. Все. Дальше будем снимать.